Купили самолет, тестирование 5 метров. Куда он улетел? Чуть в лужу не улетел. Аккуратно по лестнице. Давай, запускай. Ой. Это даже лучше, чем мы. И что теперь? На самолет. И что? Не знаю, надо потрясти дерево. Иди потряси. А как его трясти? Ну там залезь на него и потряси. Ну что там? Ну вот, теперь придется ждать нам хорошего ветра. Застрял. Застрял наш самолет. Пробуй их туда бросать. Поменьше, вот этот маленький возьми. Да я. Что, упал в канализацию. Так ты отсюда попробуй бросать, я стою. Да я. Ладно, может вот эти. Подожди. Это слишком легкий. Это какой-то конец. Подожди-ка, вот так может. Ой. Давай волейбольный. А волейбольный я боюсь, что он об ветке долбанется. Нет, я его не возьму. Знаешь, их надо подкачнуть. Правда? Ага. Почти насос с иголкой. Нашла иголку? Да. Ну-ка, давай. А в какую? Первую? Давай вот этот. Да. Вот этот давай. А куда сюда? Ну правильно, суй, все. Давай накачивай. Нет, что-то слабо.
Все, хватит. Ай, бляха. Еще раз. Видишь, что сделала? А, вот, знаешь почему? Вот эту вверх надо. Вот. Все, вытягивай быстренько из него. Опять ты так сделала. Да что я? Я как в первый раз. Одень. сделала. Одень. Так, подкачай и не опускай вот этой палочки, тяни. Тогда оно с иголкой вытянется. Все, тяни. О, видишь, какой хороший мяч. Неси другой тут. Какой еще там красный. Нет, ты наоборот, поднимай палочку, чем ты опускаешь. Да тут все их носу острёно. Нормально, о, видишь, сразу накачивается. Все, вынимай. Не опускай палочки. Все. Ух, и что камень стал. Этот не такой, этот вообще как камень. Этот тоже так сильно не накачивай. Все, хорош, вынимай. О. Все, хорош. Где там дырка? Вот. Все, хорош. Фу, уже комаров дочертал. Это тяжелый. В воду упадет, скорее лови. Да я запущу, на, держи. Почти. Нет, только не воду. Прям на крышу. Ну почему на крышу? На. Давай ты так попробуй. А я так на косяк сделала. А меня кусает комар. А знаешь, я думаю, а там есть такой черный мячик маленький, резиновый. Он легче бросается, его можно туда прямо метнуть. А он сломает наш самолет. А ты понял, какой я мячик имею в виду?
Чего он сломает самолет? Ну что он тяжелый. Он может упасть вместе с самолетом. Тащи, не сломает. Ну я нашла только такой. Ну хоть таким попробуй туда запустить. Хорошо, хоть не в канализацию. Да я запущу. Подожди. Держи. Держи. Ой. Ой. Нифига не получается. Кстати, дачка можно. Дачка. Вот эти. Ой. Все, загоняй их домой. Будем ждать, когда ветер будет. Тогда, может, сдует этот самолет. Уже темно. А попрыгунчик не потерялся? Нет. Ну все тогда. Так, насосы забираем. Ну вот, утром ветер подул, и наш самолет вот куда переместился. Совсем низко. Надо будет палкой его достать. А вот он еще сдуется и упадет на землю.